Компрессор китайский фирмы Maxcat какая-то. Вот его параметры. Значит, включаю его. Вот так вот гудит. Давление на нуле стоит. Все. Кран открыт, гудит. Снимаю, значит, вот этот кожух. 4 винта откручиваю. И первым делом проверяю вот этот конденсатор. Вот я его выкрутил, отсоединил. Он проводной, бесполярный. Вот его характеристики. 25 микрофарад, 450 вольт. Сейчас разберем его, посмотрим и проверим. Вытащил я конденсатор из колбы. Вот он. Какой имеет вид. Его разорвало просто. Тут даже проверять нечего. Все и так видно. Купил я новый конденсатор с теми же характеристиками. Единственное, тут нету болта подкрепления. Но я попробую его засунуть вот в этот старый корпус. Так, поставил я конденсатор, всунул я в старую колбу. Полностью не получилось, пришлось отрезать. Вот, отрезал, поставил, спаял выводы. Сейчас пробуем запустить. Теперь осталось эти проводки вот так вот хомутиком зажать. И все. И одеть вот этот кожух. Все готово. Вот и все. Собрал я компрессор. Цена вопроса 200 рублей конденсатор. Всем спасибо, всем пока.